Починаємо по конференції матчу будівельник Черкаські мавки. Представники Черкаських мав Максим Мирошниченко та Максим Мігерсон. Максим Мирошниченко, тобі слово, як можеш прокоментувати цю гру? Перше хотів сказати дякую болельщикам, что это очень важно, и это а, що приїхали нас підтримати. Це дуже важливо і нам це допомагало грати. Що можу сказати по грі? Хорошие моменты, то, что мы проигрывали ну, практически всю игру и не сдавались, э, играли до последнего, до последней минуты. И даже в последнюю минуту зная, что мы проигрываем, мы боролись. Э, плохие моменты, то что мы сделали очень много ошибок и ну, глупых ошибок, которые мы не должны были допускать. Ну, это потери. Э, очень много пропустили бэкдоров, которые опять же не должны были пропускать. Ну, игра была хорошая. Спасибо всем зрителям за поддержку. Все. Таня, я Спасибо. как вы можете оценить вашей команды сегодня? Во-первых, хочется поздравить всех с окончательным праздниками. Вот, Наконец-то они закончились и начинается, возвращается в Украину баскетбол. Что, что касается игры самой, уверен, что проиграли сегодня на своих собственных ошибках. 30 очков нам забили Будивельник после наших потерь. Это слишком много. И 30-14 счет в этом отношении. И 12 очков забили после нашего подбора. 42 очка – это те вещи, на которые мы могли 100% влиять, за которые как бы, мы несем каждой ответственность. 42 очка этих не пропустили. Во всем остальном ну, игра была хорошая, играли две равные команды в плане в организационном защиты нападения, за исключением таких мелких индивидуальных ошибочек, там где то, о чем Макс сказал, да, что пропустили несколько вот таких абсолютно убивших нас входов за спину. Тогда все, все было хорошая ротация, хорошо защитились, пошли под таковки, и кто-то один выпадая пропускал игрока за спиной. Вот эти вот моменты, как только мы подбирались поближе к будивельнику, нас, конечно, немножко выводили из игры. Хорошая игра, думаю, отлично сыграл будивельник, немножко надежнее, чем мы в этих этом отношении. Так, в целом, возвращаемся в баскетбол. Можно в момент перед кубками будет три матча с Днепром, один чемпионат, один в два с этим соперником, как была игра, не одна, но в целом с Ившиным в составе, и после вы имеете в виду... Ну, то есть превьюшку, да, броди, про дело, тренера. С ну, Во-первых, конечно же, нам очень было обидно это поражение последнее в сезоне. Вот, э, верим в том, что у нас там были проблемы да, с позицией 5-1. А, там просто-напросто не хватало опыта. Нам сейчас вот Макс Ившин, сегодня его была первая игра, ну, скажем так, не без ошибок, но в целом неплохо он вошёл в игру. Вот. Первую позицию пока мы ищем, чтобы укрепить. Уверен, что э, то, что было в конце года с Днепропетровском, больше не повторится. Там была действительно отличная игра Днепропетровска. Мы сыграли, мы просто уехали. Мы, в свою очередь, после игры с Запорожьем уже где-то в какой-то момент, видимо, не нашли в себе ни сил, ни мотивации. Вот много об этом говорим, много пересматривали эту игру. как бы готовимся к Днепропетровску, уже сейчас готовимся. Вот. А уже как, как, будет результат, как бы баскетбол все рассудит, меч круглый. Ну а вам, как тренер, спокойно совершенно уже против Днепрации? Ну, конечно, если есть ротация в передней линии, это легче. Опять-таки Игорь Чумаков, ему более удобно, привычно играть на позиции четвертого номера. Он не очень любит вот того контакта с пятыми номерами. В трехсекундной зоне, как бы, он, он более продуктивен в позиции четвертого Вот Я уверен, что Макс Эпшин нам поможет. Вот, он как бы мы с ним подписали договор, скажем так, он месяц у нас, что-то вроде трояута. как бы. Вот, и спустя месяц мы не определимся, останется он или нет, но уже то, что он сегодня показывал, я в принципе доволен тем, что он делает на площадке. Спасибо. Захисник будильника Виталий Зотов, тренер команды Владимир Коваль. Виталий, как можешь оценить круглый? В первую очередь поздравляю свой клуб с победой. Это была первая игра в моем году. Хорошо, что выиграли и готовились, разбирали комбинации, Черкасы, то есть знали, что они будут играть. Я думаю даже выиграли больше, если не теряли концентрацию. Как только начинали отрываться в счете, теряли концентрацию, и соперник нас догонял. Но так, я думаю, хорошо провели. Спасибо, Я задоволен идеей, мы поделали как. Я доволен сегодняшней победой, поздравляю всех с победой. Приятно начинать год, приятно начинать такой долгий перерыв, который у нас был. Хорошо, что мы справились с этим. И э, домашняя игра, пришли зрители, мы справились с каким-то волнением, да, хотели показать хорошую, красивую игру. Где-то эпизодами это удавалось, но потеря концентрации и недостаточная помощь скамейки сегодня нам Сделали счет, скажем, такой, который не такой, как бы нам хотелось. Да. Отвечинка он... э, не тренируется уже не, неделю. Он он приболел, поэтому он с понедельника начинает только входить в, не в общую группу по индивидуальной программе, поэтому насколько он будет готов к игре? Э, порожим мы будем смотреть, что касается Артура. Сегодня утром он получил повреждение, а мы не успели сделать обследование. Еще будем надеяться, что это мелкое повреждение. Хотя утром не было такой нагрузки. Я думаю, что это минимальное какое-то там повреждение. И будем надеяться, что он будет, будет готов. Конечно же, их, их нам очень не хватает как в ротации, так и они, два лидера, которые ведут за собой команду, которые набирают... Около 30 очков вдвоем они приносят команде. Плюс Артур имеет какой-то авторитет на площадке. И не какой-то, а очень большой авторитет на площадке. Он помогает команде играть организованно, нападение так в защите. Он очень хорошо разговаривает в защите. Его, конечно, нам сегодня очень не хватало. Но себя хорошо проявили сегодня другие ребята, да, Паша круто сегодня вышел, он не имел достаточно много игрового времени до, до этого, но он себя неплохо сегодня проявил, в основном это касается защиты, с Кальниченко, он защищался, да, Кальниченко забил такие то очки, но они были все тяжелые, все через руку, где-то там с фолом, но он в защите отработал хорошо. Ну и, кстати, как раз превью перед Кубком Запорожье, не знаю, как эта команда играет дома. А, то есть какой-то анализ после проведенных игр в этом сегодня с этим клубом, чего ожидать, что, в диване, как задевание, как заполучить? У чего ожидать от Запорожья? От Запорожья ожидать такой же игры, как они играют на протяжении уже многих лет. Это очень хорошая команда, очень, И которая любит играть в быстрый баскетбол, которая играет в этот баскетбол. И они умеют в него играть, вот что самое главное. Не все команды готовы к такой игре. И мы в том числе. Не всегда мы к ней готовы. Поэтому нам было очень тяжело играть 23-25 декабря. Мы с ними играли, да, последнюю игру в старом году. Но... Э -э первую половину мы провели с потерей концентрации, во второй половине мы собрались, парни собрались, мы сконцентрировались, потому что ты только на секунду теряешь концентрацию с этой командой, ты получаешь три очка, ты получаешь легкие очки из-под кольца в быстром Поэтому мы готовимся к этой игре, уже мы начали готовиться, сейчас, вот, в данный момент уже готовимся. Мы знаем эту команду, будем надеяться, что игры будут красивыми, и Будет зритель доволен играми. Но будем стараться победить.